Так, всем доброго ранку. Доброе утро. Бачите, в шапочке сижу. Футбол, футбол. Сегодня много футбола. Прокомментирую, что я вчера видел, если смогу загрузить. Так. Вчера, вчера. вчера. Сегодня будет... А сегодня много. Так. Ньюкасл Бренфорд. Ну, тут как бы. У Ньюкасла было много моментов. Они должны были выиграть, они свои не забили. Открыл Свен Батман, потом Виталий Янельт сравнял, потом. Игорь Тьяга пенальти. Бруно Гимарай, Что пенальти было много, сравнял опять и. В самом конце Дан Хауата у Атара э, забил победы. Бренфорд не заслужил победы, но выиграли. Э, так, Ярмалюк наш не играл. Так, Арсенал, Сандерленд. Ну тут как бы сложная игра была, непростая. Сандерленд просто так не сдался, были моменты у них. Мартин Субименди э, с левого фланга внешней стопой дал красиво под штангом троечку, красивый удар низом. А потом на замену вышел Дьокереш, забил сва, своих два силовых, но он любит в падении бить такие. И в итоге 3-0. Последний гол забил на 94 минуте. Пропустили выход 2 в 1. Э, Бернли, Хэм. Ну, Берли сразу пропустил два красивых мяча от Саммервилла, я его хвалю, и Кастельяноса. Очень красивые. Но свои не забили. Были моменты у Берли, не забили. Фухем Эвертон. Я сегодня поставлю на заставку, если загружу в Ох Миколенко. Он MVP матча. Он пару моментов прострелов. Один бок с него, от него был вначале, а потом он снял с ноги. Ну такой чудак должен был забивать пустые ворота. Вообще Фухем должен был... А, он же и забил автоху Потом э, спас два раза. И в конце отдал на Бернда Лено. Прошел по флангу голевой. А не, он отдал на Кира, на Дьюс Берехова. И отдал голевую. Поэтому он для меня MVP матча. Редко я такое могу, чтобы я Леонид, ой, Николенко, Миколенко поставил. Ну, фух, ему было то на моментов, они должны были выиграть 5-2, свои не забили. Ну, так бывает, на свои забивать. Миколенко, Виталий, MVP матча. Так, еще матчи. Кого я там еще не прокомментировал. Бормут остановила. Ну, была рубка. Астон Вилла могла выиграть 2-1, 3-1, они свои не забили. Бормут забил свою, ну, отыгрался. Поэтому 1-1. Так, что там еще? А, Манчестер, Юн... Манчестер Юнайтед Тоттенхэм. Ну, была битва, была битва. Ну, я как и сказал, что он Белмо забьет свое. и в конце забил Бруно Фернандеш. Они еще забивали, но, ну, там, по-моему, не игры было. Поэтому Карика поздравляю с очередной победой. Также хочется отметить, сейчас перегружу. Так. Хочется отметить игру, игру Челси, Челси, Челси. Этот флегматик Паумер, э, Паумер. Забил два пенальти и забил прострел. У, у Пауэра, у кого Пауэра хитрик. Ну, радует, что не он только лидер команды. Сейчас много пацанов заиграло. І, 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 ярко. Радует игра и Педро, и Фернандеса, и Нету. И. Ну, Кайседа, как всегда, в порядке. Поэтому у этого тренера все получается. Вторым номером играет на раз, 2, 3. Так, по сегодняшним матчам. По сегодняшним матчам. О, так, сегодня. Ну, у нас там великий матч будет сегодня, да? Так, господи. Сегодня. Кстати, я вчера довольно-таки прикольно расклад дал. Ставки это зло. Брайтон, Кристал Пэлас. Ну, будет битва, но я думаю, Брайтон дома не отпустит Кристал Пэлас. Это команда роботов, я их называю Брайтон. Ливерпуль, Манчестер Сити. Будет битва, я думаю, ничья будет. Команды сейчас в неплохих кондициях. Так, серия А. Вчера было два матча, болел я за этого нашего Малиновского, забил он пенальти, еще был шикарный удар, я не знаю, как этот потянул вратарь их ней, составы открою. Мерет, еле-еле с девятки снял, и было пару моментов, когда Малиновский мог бы хорошо, он много бил, но бил лишь бы ударит. ну, если ты мастер, нужно в каждом моменте выкладываться правильно. Малиновский забил, потом сразу же два забил этот Расмус Хейвон и Мактомины. Радует Хейвон, видите, как заиграл, сколько забивает. Но Наполе поле эта игра нужна была, кровь из носа. А потом Коломбо обыкрал всех, убежал, забил. И получил карточку, Жезус вторую, красная была. Ну, Наполе умудрился заработать пенальти в самом конце. Он там прихватил, он его за футболку хватал, ну чуть за плечо. А тот упал и за ноги хватает. Вот мне, мне нравится, многие футболисты похожи на проституток шлюх. Но если тебя хватили за плечо, зачем ты качаешься и держишься за ноги? В общем, поставили Панадина 96-й. И жалко, у пчелки проиграла. Ферентина Тарина. Тарина первые пропустили от КЗД. Потом Соломон тут что играл. Шикарно забил девяточку обводную. Мой Зискин открылся. Шикарно забил. Надеялся, что выиграет. Но на 95-й минуте Марипан забил головой. И 2-2. Жалко Ферентину. Жалко. Просто жалко у Пчелки. Так, сегодня. Еще матчи. Так, сейчас. Еще матчи. Балоня Парма. Ну, я думаю, Балоня виграє 2-0. Лечи Удінезе, буде Будет битва ближе ничья. Сосуло, Інтер, Я думаю, Інтер победить 2-1. Они набрали ход. Команда в порядке. Спасибо, Зарядка. Ювентус Власово. Ну, ж хороший матч будет. але ну, я думаю, Ювентус сегодня бахнет. 2-0. Аталанта Кремонезе, Аталанта сегодня сметет. Кремонезе 2-0. Рома Кальяре, Рома выиграет 2-0. Что там у нас по табличке интересует меня? Фиорентина. Ну, они на 17 месте, хоть и ничья. Выбрали сезоны вылета. Но ну, я думаю, они сейчас наберут хоть. Деньги там большие, материальная база большая, хоть и стадион строится. Так. Испания. Реал Соседата разбил Эльче 3-1, как и говорил. Барсено рванула Мальорку. Левандовский почистил отскок на 29-й. Ямаль, его видно не было весь матч, принял в центре поля, убрал, дал с левой. Хороший да. 2-0. И Марк Берналь забил еще один. Гол, малолетка. Но он передавал в середину поля, а получился рикошет. Еще хочется отметить, ну, малолетки усиливает Барселону. Ну, так, в принципе, добавить особо нечего по этому матчу. Так, что там у нас еще было? Еще матчи, еще матчи. Эй, Валикана Реаловеда перенесен по походным условиям, по-моему. Алавис Хетафа сегодня. Ну, будет битва ближе ничья. Атлетик Леванте Бильбао. Я думаю, Атлетик сегодня бахнет. Леванте 2-0. Ну пора. Братья Уильямсы сочкуют. Севилья Жирона. Будет битва. Буду болеть за Жирону. Наши, ну особенно Ванат, пробуксовывает. Севилья, конечно, может выиграть, но буду молиться за победу у Жирона. Атлетика Мадрид, Реал Бетис. Ну, я думаю, Атлетика отдаст сегодня Реал Бетису 2-0 выиграть. Атлетика Мадрид. Валенсия, Реал Мадрид. Будет битва, легкой прогулки не будет, понятно, это Реал Мадрид. Ну, я надеюсь на ничью, конечно, буду болеть за Валенсию, за летучих мышей. Они сейчас неплохие. Неплохо играют. <coughs> Этот МБП прислал судебных приставов в клуб ПСЖ, требует 5,8 миллионов. Они столько заплатили денег МБП, что я бы эти 5 миллионов просил. Ну, ну он, он сучка, поэтому. А у сучки течка жадненький до да, денег. Вилья Реал Испаньол. Ну, он расвел, конечно, в Реале Мадриде. Вилья без Испаньол. но я думаю, будет битва, Вилья выиграет 2 1 Так. Лига Ван. Я там смотрел, кстати, Трабзон Спор, прокомментирую его. Так. Леон Бахноу Нант. Была красная карточка, Леон получил. У Нанта были моменты, свои не забили. Тяжелая победа Леона. Нан три раза попал в штангу. Брест бахнул вариант, как я говорил, не благодарите. И... Так. Сейчас, сейчас, сейчас перескочил. Мэтс Ланс бахнул 3-1 Рен, как я говорил, не благодарите. Я становлюсь специалистом по Франции. Ница Монако. Будет битва соседей Дерби, двора соседних города. Ну, Ница сейчас начала играть. А Монако топ состав ближе ничья. Ассер против Парижа. Ну, понятно, Ассер будет стараться бахнуть Париж. Преимущество своего поля. Но я думаю, или ничья, либо минимальная победа Ассера. Победу Парижа пока не верю. Гавр, Страсбур. Будет битва. Я думаю, Страсбур победит 1-2 на выезде. Анже Тууза. Будет битва. Так, и вечером будет ПСЖ Марсель. Ой, матч я буду смотреть, если будет свет. ПСЖ Марсель. Но Забарного не выпустят, он его боится. Купил и не знает, что с ним делать. Уже и в шестерку. Кстати, в этих турах очень много было обрезок вратарь, шестой номер, опорная зона у кого опорная зона хромает, оттуда пропускает. Тот -то не забил, убрал Малиновского, дал. И много было обрезок шестого номера. <coughs> не надо вот эти дырды разыгрывать. Анже Тууза. Я посмотрю табличку, извините. По подсказкам в студии. Так, Анже <coughs> 11. Тууза 8. А та они рядом, в принципе, идут. Будет битва, будет битва ближе ничья. Бундеслига, Deutschland-Liga. Боруссия, Менхегладбах. Бавария, Байер. Смотрел в теме. Боруссия забила, были моменты свои не забили. Потом Байер мог забить, не забил. В общем, ничья наиболее честно. Я говорил, что Гамбург даст бой Хаденхайму. Они дали, выиграли 2-0. Я говорил, что в сан пауле даст бой Шутгарду, они выиграли 2-1. <coughs> Борусия Дортмунд выиграла на выезде в Вольсбурга. Ожидаемо. Ожидаемо. Так, Фрайбург бахнул Вердер 2-1-0 и не благодарите. Майнс бахнул 2-0 Аутсбург и не благодарите, как я говорил. Я, я вчера, конечно, был гуру. <coughs> Начинаются Олимпийские игры, посмотрю, я смотрел лыжная слава. Чудак ехал, по-моему, с Италии и дрон упал, чуть не убил, вот этот тяжелый. Но там швейцарцы доминировали. Они как едут, я смотрел по видео его, мне страшнело, когда они спускались. Я представляю, какие ощущения у них. Виды, конечно, природа бомба. И хоккей начинается с 12-го. Там же приехали все звезды. Кёльн Лейпциг, хоть тяжелый матч. Я думаю, сегодня Лейпциг рванет на выезде Кёльн. <coughs> Бавария Хофенхайм. Будет битва, будет битва. Но я думаю, Бавария соберется. Все-таки Хофенхайм выскочка сезона. Надеюсь на тяжелую победу Баварии 3-1. <coughs> Бенфика играет сегодня. Они играют с какой-то ауверкой. Где-то ауверка. Сейчас посмотрю табличку. Ой, ауверка, ауверка. Auverka. Ауверка. Ну, надеюсь, что они сегодня все-таки выиграют. Это ауверки. Трабзон спор. Ну, Samsung Spore явно очень плохо играл. Вот этот пол Ануачу Блистал у Трабзона. забил два, не засчитали. два забил. Он такой мощный, техничный, но очень медленный. И Эрнест Муча забил с пенальти. Ну, лидер команды Эрнест Муча. Этот Зубков наш не играл. Что-то у него, по-моему, с этим, со здоровьем. И сегодня играет Аякс 15.30. Если будет свет или быстрый интернет, постараюсь посмотреть. Может нашего этого будет Зину. А за Аяк, Софих его знает, что там у нас по табличке. Аяк четвертый, но они сейчас лучше стали играть. То у них был начало сезона а АЗ седьмой. Но все рядом. Будет крайне тяжело. Ну красивый матч, оно с нашим э, на встречных играет. Ну а так, в принципе, все. Там наши команды на этих, на сборах в Турции и в Испании. У нас сейчас футбола нету такое. Кто-то там кого-то кого подписали. ЛНЦ, по-моему, подписал какого-то черненького. Посмотрим. И на просмотре привезли шахтер Гамбийцев, ваш 4. Там у них в дубле черненькие неплохие играют шахтеры. Что они их маринуют, там непонятно. У нас вот это... Мы трусы, это вечно молодым не доверяем и передерживаем их в запасе. А надо доверять. Все, всем хорошего дня.